Він казав мені, що немає ніякої ідеї виставки, окрім того, що це те, що він нам демонструє за останні роки. Але, на мій погляд, ця виставка про нас самих, про те, що з нами відбувається. Адже ми живемо в такі часи, які постійно змінюються, змінюються технології, змінюються навіть матеріали, в яких робиться скульптура. Заміщення матеріалів, в принципі, так. Це... конфликт. То есть как бы ты не совмещал, органично, неорганично, все равно получается конфликт. Поэтому как бы, когда совмещаются, соединяются какие-то или разные объекты, или, или материалы, всегда вызывает, вызывает какое-то напряжение эмоциональное. А, там, а дальше как бы это уже зависит от того, насколько ты там удачно это вас как бы, задействовал. Поэтому как бы иногда я задействую разные материалы, иногда задействуют какие-то дополнительные элементы, вставляют. Ну, как бы ну это как бы не, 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 панацея всего, но как, как, как ход такой композиционный, стилистический, он как бы работает. Но искусство это вообще конфликтная вещь. Прежде всего, конфликт самого автора с, с, как бы с пространством, где он живет. Да даже в натюрмортах все равно есть какой-то конфликт. Когда человек садится и там пишет какой-то простой натюрморт, у него, у него есть напряжение. То есть как он это, в зависимости от, от его характера, оно когда трансформируется в образы. Ну, может быть, у меня такой характер более, ну, ну, не знаю, жесткий. Ну, но... я тоже люблю какие-то няшные вещи, люблю мишек и зайчиков. Ну, просто сам еще материал металл, он как бы все-таки мягкую вещь сложно сделать физически, это все-таки огонь, например, то есть жесткость, поэтому они как бы получаются более такие материальность дает о себе знать в металлических работах, будь это формальная вещь или стилизованная антропоморфная какая-то, тут еще все от внутреннего состояния материала очень много зависит. Иногда кости сворачиваются до иронии. Іронічних нас. Але знову ж таки ця іронія покликана дуже тонко, але насправді дуже глибоко філософськи іноді показати абсурдність тих чи інших сталих уявень, тверджень, не знаю, розумів. «Гамлет» — це так, така вже пост названня. Есть такой анекдот украинский про кульку. Одна кулька взломалась, а друга загубилась. Так, от, от одна з, так, такий воздух над ты. Що, що же робити с этими кульками? А гамлет, гамилька возник уже постфактум. У него есть шарики, он смотрит, подойдет ли этот шарик туда или не подойдет и куда его девать. Это тоже игоняется. Небесный тело такой, упал метьявид случайно, раз и все, и придавило, как бы. Трагическое. Ну, ну, и ироническое. Мое отношение до скульптуры Кости – это честные, правдивые, отвертые и глубокие. И я так думаю, что у нашего, ну, наше майбутнє в Академии все-таки присутнє, потому что, если такие выкладачи, это все, что э, я хотела сказать. Первые работы были в 2016 году сделаны. Это за за, за 5-4 за года, сколько там 16-17, 19-е. 19, По две работки, скажем, в, в среднем в год они у меня получились как бы. Тут, нет, тут нету как бы общей канвы. Они как бы какие-то работы самодостаточны, какие-то композиционно связаны. Но тут нету общей 5 лет жизни. Тут сложно мне сложно лично придумать какую-то идею и там 4-5 лет следовать ей как бы безукоризненно. У меня возникает какая-то идея или образ, я его делаю. И, там вот в первом зале стоят такие немножко мифические библейские, это, это, вообще какие-то увеличенные эскизы моих студенческих работ. Я просто вот посмотрел, подумал, ну как, как бы мне их увеличить, я их просто увеличил. Скажем, они, может быть, даже сейчас не, не отражают ну, моего состояния, как бы, ну, какие-то такие реплики в прошлое. А сейчас, как бы, ну, вот, более, не знаю, какие-то вот абстрактные работы. моменты. Все, я хочу сказать, Костя вылез у нас. Я, конечно, не хочу, кажется, выкладывания меня, исключения у меня никаких. Я бажаю, я буду коротенько, бо хтось каже коротко, бажаю всім таких синів, как у меня.